Всем привет, меня зовут Антон, вы смотрите канал «Технология ремонта». Сегодня у нас в конце видео не будет ответов на вопросы, сегодня будет коротенькое обзорное видео по текущей работе, что мы имеем на сегодня. Пойдемте покажу. Первая машина в работе — это Lexus NX 200. Тут стоит вариатор Racing K114F. Запчастей на этот вариатор не сыскать новых. Есть ремкомплекты, фильтра и, собственно, больше ничего. Даже ремня найти нельзя, в отличие от его предшествующих собратьев. Вот, но говорят, вроде бы подходит 91063. Это Nissan Murano Tiana с 3.5 мотором GF010. Вот, ну, сейчас разберем и перепроверим, сравним с 91063 ремнем. Человек приехал, машина 16-15 года, пробег 87, и есть такие симптомы, они схожи с симптомами, как у Nissan X-Trail 2.5, чаще всего был замечен в этом преступлении. Это растяжение ремня, и на около нулевых скоростях при нагрузках знакопеременных, то есть нажали педаль газа, отпустили, притормозили, опять поджали, пробочные, в общем, движения, появляется такой хруст, как будто бы что-то перекатывается, еще его называют похрюкивающим таким звуком. Ну, собственно, проблема та же, это растяжение ремня, что у Nissan, что и у Lexus, Toyota с вариатором K114F. Симптомы, которые описывал владелец, говорил следующее, что есть разрушение подшипника какого-то, и вот на холодную якобы эти звуки слышны, а на горячую, когда прогревается коробка, звуков нет. Хочу всем объяснить один момент, что подшипник — это механическая деталь, в которой есть тела качения и обойма внутренняя и внешняя, по которым эти тела качения вращаются. Так вот, когда есть разрушение, неважно, прогретая трансмиссия, либо холодная, шум есть всегда, и он меняет свой диапазон шумовой, то есть он может быть плотнее, может быть наоборот более монотонный, но он будет всегда и точка. Всегда и точка. Вот. Все звуки, которые имеют характер, там пропадают в зависимости от каких-то условий. Это, как правило, другие проблемы, и они не связаны с подшипниками. А теперь пойдем в мастерскую, там покажу вам, что мы имеем с растяжением ремня. В принципе, это было понятно еще на этапе диагностики. Мы коробку не демонтировали до тех пор, пока не убедились. То есть был демонтирован гидроблок и проверено расстояние между сегментами, насколько оно велико. Обычно, если туда можно вставить еще один сегмент, вот, то это плохо, и ремень подлежит замене. Вот, в данном случае можно 3 вставить сегмента, и как бы все будет хорошо. Пойдем. Так, еще не разобрали, потому что почему не успеваем это сделать, потому что мне нужно уехать, снимаем вот видео сейчас. Ром, подведи прямо сюда. Вот, берем какой-нибудь шпателек в данном случае и вот так раздвигаем. Видите, здесь с легкостью 3 сегмента, 2,5 так это точно влезут. Вот, но, собственно, вот этот зазор как раз-таки при знакопеременных нагрузках на трансмиссию, на валы, которые передают крутящий момент от двигателя на колеса, идет просто сжатие, выборка вот этого зазора между сегментами, идет такое склацывание, некоторое похрустывание, особенно когда этот зазор проходит через малый радиус на ведущем конусе.
Пробег 87. В целом проблемы эти, ну, время от времени встречаются, но самая распространенная проблема – это разрушение подшипников на промежуточной шестеренке. Разрушение как самой шестеренки, так и самих подшипников. Ну и в остальном по гидравлике, в принципе, проблем особых каких-то нет. И гидроблок работает весь срок эксплуатации автомобиля. В данном случае ремонт займет около 150 тысяч рублей. Это ремкомплект будет, новый ремень, новый бэушный ремень, если ставим оригинал. Вот, либо сравним его с 91063, если он будет идентичен, то поставим просто новый 91063. Почему-то говорю, потому что опыта с этими коробками большого нет. И в целом ремонт по этим коробкам заключается либо вот в разрушении подшипников, либо вообще нет обращений. Ну вот обращение по хрусту, собственно, вылилось в то, что мы определили растянутость ремня. Дальше здесь Toyota Versa, здесь полная замена масла. Клиент привез свои расходники, это фильтра и прокладка оригинальная. Фильтр какой? Lynx. Вот, но он достаточно неплохой в исполнении для Toyota. Вот, и масло наше, работа наша. После замены масла в данных автомобилях необходимо проверять линейное давление. Оно должно формироваться в 0,8 мегапаскаль, то есть 8 бар. Если ниже 0,5, то мы сбрасываем адаптации и адаптируем заново трансмиссию, чтобы давление было не менее 0,5, ну в районе 0,8. Так, по Колеусу. Колеус этот приезжал на прошлой неделе к нам на эвакуаторе. Проблема была в том, что высвечивалась ошибка, машина падала в аварийный режим и, собственно, не двигалась практически вообще. То есть она двигалась, но очень туго. Передаточное отношение было где-то в середине. И очень сложно было разгоняться. В общем, приехала, считали ошибки. Ошибка была по питанию блока управления трансмиссией. Уже встречали такую проблему. Были проблемы с проводкой, отгнил провод массы. Вот, но в данном случае был просто элементарно перегоревший предохранитель. По какой причине выяснить не удалось. Вот, ну, собственно, вставили предохранитель, машина заработала, ожила, ехала как бы прекрасно, никаких нареканий не было, но хозяин, так как здесь пробег уже сколько? Пробег здесь уже 177, пробег, в принципе, дежурный для предупредительного ремонта профилактического. И так как хозяин уже был готов к ремонту, он все-таки захотел разобрать трансмиссию, сделать профилактический ремонт. Собственно, что и сделали. Конуса были уже с разрушенными шариками, то есть уже пошли кусочки. Вот. И, в принципе, еще бы 1010-20, и это бы привело к необратимым последствиям, то есть разрушение самого конуса. В общем, ценник сколько там, 160, да, вышел? Это только коробка. А что там меняли? Подшипники? А все подшипники, да, поменяли? 3? И ремень? И гидроблок, да? Ну, в общем, да, 161 тысяча, не сильно мало для профилактики, но в целом с учетом замены ремня, замены соленоида, клапана блокировки механического и 3 подшипников, в принципе, ввиду нынешних реалий, нормальный достаточно ценник. Вот. Ну и жук был приобретен владельцем у какого-то автосалона. Владелец будущий, когда покупал этот автомобиль, подписал договор купли-продажи, где было отмечено, что трансмиссия имеет дефекты, да, в работе, то есть есть толчки.
Он, невзирая на это, все равно приобрел автомобиль. Вот, ну и столкнулся тут же с неприятностью. Он выехал из салона, и машина просто остановилась. Да, остановилась. Вернулся он назад, оставил машину там, нашел нас, пригнал к нам. Ну, собственно, поддон сняли, увидели наличие большого количества стружки. Более того, коробка уже ремонтировалась, то есть герметик на швах его не было просто. Вот, ну и когда разбирали, там был на плоскостях уже просто серый герметик, что говорит о том, что коробка ремонтировалась. Оригинальный герметик, он розового цвета в 15-х, 16-х, 17-х коробках. И в 10-й и 11-й там использовался полимерный герметик. Его, в принципе, в шве практически никогда не видно, за исключением там сильных выдавленных участков. Вот, это он со временем отпадает, грубеет, твердеет и отпадает. По деньгам здесь по максимуму, там под замену пошли конуса, ремень, насос, гидроблок тоже в замену, потому что он весь изъеден стружкой. И все. 195 тысяч рублей. Ну еще и подшипники. Подшипник на дифференциале там обычно 32008 стоит, как в «Жигулях» на ступице. Вот. А подшипники, которые стоят на приводном валу, они крайне дефицитные, их не всегда можно найти, и они не всегда есть даже у нас в наличии. Поэтому, когда они выходят из строя, чаще всего меняем вал в сборе вместе с этими подшипниками. На этом наш выпуск подошел к концу. Как всегда, прошу вас писать вопросы в комментариях, чтобы их можно было выделить и с помощью них создать следующее видео с ответами на эти вопросы. С вами, как всегда, был Антон. До скорых встреч. До свидания.